догадайтесь, сколько может триматися Украина в таком режиме еще, если самостоятельно, без поддержки Европы, если допустить крайний выпад. Как на поле боя описывают эксперты, что 20 километров от линии фронта все простреливается, все сжигается, техники нет, войска разбиваются на мелкие группы. То есть нам трудно с вами представить эту безумную бойню дронов и охотников за людьми. А вот что касается уменьшенного финансирования и растягивания фронта, тут мы можем себе представить, что линия фронта настолько длинная, то тот, у кого больше резервов, тот, у кого больше потенциал увеличить соединение корпуса, дроны, тот, в принципе, будет иметь преимущество, потому что на определенном участке фронта можно создать дроновую стену, как она и создается с двух сторон а в каком-то месте вообще ничего нет. Если туда бросить в атаку войска, то они будут быстро занимать еще территории. Очень растянутая линия фронта для Украины. И естественная преграда здесь может служить только вот реки, озера, моря. И в данной ситуации очевидно, что если тянуть войну, то можно дойти до, в принципе, могут дойти до берегов Днепра. Украинская влада на том месте инициирует создание космических войск в Украине.